Привет, друзья! Вы на канале Городской Натуралист. Я нахожусь в русле реки Мапочу, которая протекает ниже в водосточной трубе для отвода воды с улицы. Приглашаю вас посмотреть вторую серию о путешествии по реке Мапочу, в которой мы поближе познакомимся с речкой и увидим некоторые интересные артефакты, которые принесла вода. Оставайтесь со мной на канале Городской Натуралист. Вот здесь в прошлом году вода принесла собачью бедренную кость. Так как в речку скидывают все подряд, особенно жители, которые живут там повыше. Здесь теневая сторона, поэтому все всегда в этом самом, в мху. Сейчас после дождя мох позеленел красиво. Такие мшистые участки. В общем, за прошедший год растительность здесь не восстановилась после работы по очистке реки. Только выросла вездесущая вот эта клещевина, которая легко укореняется везде и имеет большую корневую систему. Вот это калифорнийский мак, он весной зацветет. Он тоже хорошо заполняет пустые пространства. Растение завезено из Америки, как-то попало сюда из Северной. Вот это интересное растение. Такое высокое, красивенькие листья у него. Оно называется табакижио. От слова табак. Оно действительно напоминает табак. Сейчас у него нет цветов, но это растение цветет такими длинненькими цветами. И на нем охотно кормятся колибри. Колибри они называются по-испански. Вот это деревце, табакижио, оно тоже здорово заполняет пустые пространства. Несомненно, здесь рано или поздно вырастет множество растительности. Это какой-то цветок вырос. Цветок из серии садовых каких-то растений попал сюда. С мусором, наверное. Ну а здесь видно, что вода ближе подходила к тому берегу, а не к этому. Так как в реку Мапочу население, которое живет выше, сбрасывает мусор, то здесь довольно много мешков и тряпок рваных она принесла. Ну вот здесь видно, докуда поднималась вода, что она вот размыла вот здесь. Ну и выше она уже не поднялась. То есть в этот раз разлив реки был незначительный. Но все равно для Мапочу это очень много. И сейчас в ней много воды по сравнению с тем, что бывает обычно. Вспомнил песню Высоцкого. Проникновение наше по планете особенно заметно вдалеке. В общественном парижском туалете есть надписи на русском языке. А здесь тоже надпись на русском языке. Я очень тебя люблю. Вот, оказывается, как бывает, кто-то вот залез и написал оригинальным.
Не часто здесь встретишь надписи на русском языке. Пару раз я видел 3 буквы знаменитые. А вот тут такая хорошая надпись. В каждом таком месте, помойном, так сказать, всегда имеется граффити. Я не очень люблю этот вид городского искусства, не потому, что стенки даже изрисовали. Ну, изрисовали, ладно. Хотя авторы этих произведений часто портят красивые старинные дома, изрисовывая их. Но вот чем отличаются чилийские граффити, это конкретно всякими жуткими ужасами. Они отражают внутреннее состояние того, кто это рисует, ну, как и всякое искусство. Если кто-то что-то рисует, то, значит, ему это зачем-то нужно. Значит, он так чувствует. И вот здесь я долез до трубы. В этой трубе, кстати, вполне можно спать, когда сухо летом. Может быть, какие-то бомжи здесь и спали. Труба это тоже для отвода воды, видимо, там с трассы. Ничего себе, вот это интересный момент. Его надо показать. Вот, видите, вот эта сетка, да? Это сетка, которая ограждает вот эти все камни, наваленные внутрь сетки. И она была зацементирована здесь. И вот этот угол оказался отбитым, разбитым. Это какой силы удар должен был быть, чтобы разбить вот этот угол. Это, видимо, произошло за счет вот этих всех камней огромных, которые здесь валяются. Эти гигантские глыбы, когда вода сюда несла, она снесла угол у этой штуки. Если бы это был случайный, как сказать, случайное происшествие, какое-то нарушение в работе экскаваторщика, предположительно, который вот своей работой это все сломал. Но это не так, потому что здесь это не могло быть на каждом таком углу. Это сделала вода в прошлом году. Вот здесь та же самая история. Камни ударяли сюда с большой силой и разбили эту часть тоже. Естественно, экскаватор такой бы не сделал. И здесь все оказалось размытым. И здесь я обнаружил еще один артефакт инопланетной технологии. Вентилятор. Мотор. Это вентилятор. Там находится мотор, медный кабель, который, в принципе, какие-нибудь бомжи могли бы вытащить и продать. И вот здесь такие огромные валуны, которые, понятно, что вот они, когда здесь летали в прошлом году в потоке воды, который достигал до... Вот какой огромный камень. Сейчас покажу. Вот такой гигантский валун притащила вода, огромная скала. Это в прошлом году притащила вода сюда. Как вода вообще может это таскать, непонятно. Вот вы видите здесь, что может сделать такой большой камень с этими ограждениями, когда он ударяет в угол. Страшный удар был. То есть получается, что в эту сторону заворачивало все эти камни, которые сюда притащило. Их еще сгреб сюда бульдозер. Но все равно. Да, и они походу разрушили здесь эти ограждения по низу. Тут, по сути дела, нужен ремонт, потому что если это несколько раз повторится. Вот здесь то же самое произошло. Здесь за год вырос
этот самый калифорнийский мак. Вот тут тоже все разбито. И там дальше то же самое. Большие камни разбили эти углы по всей длине. А вот интересная штука я нашел. Большущий кусок кварца, чистого кварца. Причем это не просто кварц. Хотел показать вот эту часть. Ну тут с другой стороны тоже видно. Вот эта штуковина называется ноздреватый кварц. В нем находится железо. Как мы видим, местами он розовый, этот кварц. Местами на нем видна ржавчина. Именно в таком кварце может быть золото, золотые жилы, самородки. И если его размолоть, может быть, даже из него можно извлечь какое-нибудь золото. В принципе. Ноздреватым этот кварц называют потому, что в нем находятся вот такие ямки. В них могут быть кристаллы. Это, так, собственно говоря, жеода, по идее. И такая небольшая жеода, в которой кристаллов практически нет, но тем не менее. Вот такая находка ноздреватого кварца. Если по нему ударить, камень очень крепкий. Его не так-то просто разбить. Ну вот, если кто никогда не видел ноздреватый кварц, то вот посмотрите, как он выглядит. Я сам находил такие на, как сказать, на Салаирском кряже, там вот в Новосибирской области. Там тоже золото, кстати, имеется. Ну вот, друзья, я все-таки вытащил этот кусок кварца из кучи камней, потому что надо было показать его поближе, конечно. Кварц очень интересный. Такого большого красивого куска я давно не находил. Вот какой он большой. Интересно было бы его куда-нибудь притащить, в сад положить, там красивый, он розовый. Но, конечно, тяжелый он, и у меня некуда его класть. А так бы было здорово. Еще бы было лучше, если бы в нем действительно оказалась золотая жила. Можно попробовать его расколоть, но я думаю, вряд ли он расколется. Я могу его сейчас поднять и хлобыснуть его о камень. Посмотреть, разобьется он или нет. Вряд ли, конечно, потому что кварц, такой монолит, он достаточно твердый. Вряд ли его удастся расколоть. Но интересно будет. В общем, я сейчас выключу и попробую его стукнуть. И потом посмотрим, что получится. Ну вот, я бросил этот камень об этот камень. Он довольно здорово стукнулся. Но ничего ему не было. Камень остался в целости и сохранности. Ничего с ним не произошло. Крепкий орешек. Только руки измазал. Надо теперь пойти помыть руки на речку, чтобы не пачкать аппаратуру. Кварц здесь, в общем-то, я встречаю не часто здесь, на Мапочу. Время от времени попадается в качестве прожилок в основном. Стало совсем пасмурно. Это из-за облаков, которые время от времени закрывают солнце. Может быть, сейчас видно снег на Манкееве. На горе Манкееве там виден снег. А вот там вдали видны освещенные солнцем Анды. Обнаружен еще один какой-то инопланетный артефакт. Чего себе? Эта штука походу могла ездить. Это настоящее колесо. Пластмассовое, правда. Но видно, что оно все изъезженное. То есть это какой-то маленький автомобиль, на котором, по-видимому, кто-то ездил для детей, наверное.
Чего только нет. Но это принесло в прошлом году, конечно. Я на эту сторону Мапоча в прошлом году не попал. Походил по той стороне, снял про это много видео, но не смонтировал, потому что у меня сломался тогда видеоредактор. И я не хотел им больше пользоваться и стал изучать Adobe Premiere. Adobe Premiere Pro. Но изучал я его долго. И вот сейчас наконец изучил. И я сделаю эти видео по прошлому году и выложу. Пролетели птицы кельтеуэ. Это чибисы. Чилийские чибисы. Вот они. Раздаются их крики. Но они обычно не дают близко подойти. Возмущается. На дороге чибис. Он кричит, волнуется, бедняк. Песенка такая была. А вот артефакт инопланетный я нашел. Какая штуковина. Классная. Это труба какая-то. Гофрированная. От пылесоса, наверное. Инопланетного. Если кто смотрел фильм «Космические мудозвоны» называется. Вот там был такой пылесос. Возможно, это от него отвалилось. Ничего себе. Тут можно устроить жилище для бомжей. Если бы он еще лежал нормально. И вот эту штуку притащила вода. Притащила река в прошлом году. Она так тут и валяется, ее не стали даже вытаскивать. Когда чистили, ее просто отпихнули в сторону. Я никогда не видел, что представляет из себя внутри вот эта гофрированная труба. А состоит она из гофрированных же трубок. Внутри вот таких вот. Которые придают всему этому сооружению жесткости. Но тем не менее сила воды в реке была такая мощная, что всю эту трубу разбила. Вся она потрескалась. Вот как ее здорово таскала по камням. Прикольно. Вылезаю из трубы. Вот такая труба офигенная. Очень интересно было в нее залезть. Такая труба, она, наверное, даже, в принципе, довольно теплая, потому что у нее такой двойные стенки. В общем, в круглых конструкциях, надо бы заметить, себя чувствуешь достаточно хорошо. Обнаружил еще один инопланетный артефакт. Это стульчик. В таких стульях иногда бывает винт, который можно использовать для пресса, например. Но в этом стуле, походу, ничего нет. А вот еще какой-то инопланетный артефакт. Что-то я не въезжаю. Странно, это... Непонятно. Вообще непонятная фигня. Если кто знает, что это такое, напишите в комментариях. Это что-то очень старое, что здорово испортилось. Не знаю, что это такое. Еще один артефакт. Это, наверное, вавилонская культура. Крест. Каменный крест. Но это не каменный крест, это бетон. Это кусок от таких, как сказать, плиток, которые кладут на землю, где останавливают машины.
Эстационамьенто называется по-испански, а по-русски стоянка. Во, стоянка. На стоянках машин делают из таких штук покрытие, чтобы в них могла расти трава вокруг там, и вода уходила. И вот получился из нее такой прикольный артефакт доисторического периода. Крестик. Я продолжаю двигаться по руслу Мапочо на запад.